Здравствуйте, дорогие друзья! Снова с вами я, Человек Леса Z, и мой друг. Ты как зовут? Вася. Вася. Не, это Виталя. Вот. Приехали мы на станцию свою любимую Михалки. Опять нас встречает, вернее, меня встречал в тот раз, и сейчас встречает толстый котяра. На меня похож который. Сегодня идем в лес. Сегодня будет много вкуснятины. И будет интересно. Так что не переключайтесь. Вот. Посмотрите от начала все до конца. Солнышко светит. Вообще погода просто супер. Пойдем в лес, найдем стояночку. Будем тоже собирать грибы. И обязательно сегодня тоже жарить их будем. Потому что я смотрю, вам это очень нравится. Но, Виталя, скажи пару слов. 2 слова. Пошли уже. О, вот, наконец-то прорвала моего друга. Ну, обстановочка шепчет. Пойти в лес и отдохнуть. Ну что, вперед! Зашли мы с Виталиком в лес. Вот потихоньку продвигаемся, ищем себе место, где разбить лагерь. Ну, тут такой овражек. Уже нашли несколько польских. Сейчас пока дойдем, выберем место, так может наберем грибов, чтобы сразу пожарить. А уже потом походим попозже. Что-то домой надо тоже привезти. Че ж, просто так что ли в лес пришли, пока есть возможность. Мне многие подписчики пишут, что уже в некоторых местах, где ближе к северу, к Уралу, уже снега по пояс. Но тут, ребята, можно еще загорать. Вот такая вот дребедень. Так. Все, дорогие друзья, нашли мы хорошее место. Виталий, ну как тебе такое местечко? Вот тут, видите, поваленные деревья. И мы здесь уже так тут обоснуемся. Поставим палаточку. Вот, везде мох зеленый. Расчистим место под палатку, чтобы никакие ветки спину не кололи. И сейчас будем обустраиваться. Фу, все мокрые пришли, потому что все-таки тяжеловато ходить по лесу с полными рюкзаками, как бы то ни было. Еще и солнце светит к тому же. Ну, мы не отчаемся. У нас хорошие мысли, хорошее настроение. Да, Виталь? Ну, Виталя, трудно разговорить. Он сказал, пока пельмени не поем жареные. Увидел мое видео. Говорит, Серега, у тебя жареные пельмени и грибы. Ну, пришлось взять опять пельмени с собой. Пока, говорит, не поем, разговаривать не буду. Только буду бурчать и так, мычать. Я говорю, хорошо, согласен. Все, ребят, вот, рюкзаки наши тут. Взяли эту картонку, сейчас прибьем ее к этому поваленному дереву, чтобы удобно на нее будет, чтобы удобно на нее все было ложить. Ну, Виталий пока разгружается, а я сижу, как говорится, перевожу дух. Погодой нам сегодня повезло, просто шикардец. Ветра вообще нет, солнце светит, ребята, завидуйте. Какой сегодня у нас? 5 или 6? 6, да? Вот. 1 декада ноября. Снегом даже близко не пахнет, можно в шортах ходить, в сланцах. Вот. Поэтому здорово. Ну и дров вокруг хватает, ребят. Костер, я думаю, разожгем. Виталий любит, когда я в палатку иду спать, любит возле костра еще посидеть, подумать. Тут лесных жителей попугать. Все, ребят, приступаем к организации лагеря. Создавать что-то вроде лагеря. Сейчас надо столик сделать. Так, вот так мы сейчас его сюда прибьем. И будет все нормально. Так. Хорошо. То есть всегда с собой гвоздики. Это очень радует. Так. Есть. Вот такой у нас стол будет. Не шатается, отлично. Так, теперь, ну, как обычно, ребята, сковородочку, баллон. Так, это потом. И так. Сейчас сделаем из этой бутылки, сейчас сделаем умывальник. У меня есть такая штучка волшебная.
который мне Саша Дерешев подарил. Мой друг из Минска. Мне ничего особенного нету, но вот, смотрите, ребят. То есть эту пробочку убираем, закручиваем вот эту. И у нас получается вот вода. То есть можно руки помыть. Сейчас мы сделаем тут отверстие, вырежем и язычок, и прибьем его к дереву. Или завяжем как-нибудь так. И у нас будет умывальник, чтобы можно было умыться и помыть руки. Так. Но мы продолжаем тут обустраиваться. Ну, худо-бедно расставились. Все. Пока сделали тут по мелочам. Значит, Виталя так обрадовался большим количеством грибов, что пошел, сразу пакет взял, пошел собирать. Вот. Ну, а я на хозяйстве остался. Значит так, ребят. Опять я взял пельмени. Опять написано русские пельмени. Но в тот раз, если вы помните, произведены были эти пельмени в Минской области. В Минском районе, кажется, даже. Я открыл эти. Думал, это такие же. Нет, ребят, это не такие. Во-первых, пачка только одинаковая. Эти сделаны у нас в Гродненской области. Вот. И пельмени совершенно другие. Они, знаете, напоминают как вот ручную лепку. Вот о чем я и говорил. Ну, неважно, какие. Главное, что пельмени. Значит, сейчас я подожгу газ. И будем мы их жарить. Ну, я вам чем-нибудь интересно сейчас, что-нибудь расскажу вам, возможно. Так, газ у нас это тут остатки. Пьеза уже давно не работает на моей горелочке, но это не страшно. Так, все. Взяли опять с собой сметаны. Вот, мозырской. Так, сколько там? 10% вроде бы. Так, нальем сюда. Маслица оставим. Маслица для грибочков. Очень хочется мне своего друга угостить грибами. Так, ну вот видите, ребят, только начал я что-то готовить. И у нас сразу же начинается ветер. Ну это нормально. Вот сколько пельменей у нас. Так, кладем. Так, и будем обжаривать их. Ну а эта коробочка у нас послужит мусором. Потом это все сожгем, потому что у нас еще будет костер обязательно. Вот такие дела. Так. Взяли с собой хлеба. Чай будем пить лесной. У меня, как я еще в прошлый раз говорил, есть сбор. Сам, который делал. Поэтому будет здорово. Так, ну вот единственное, мы все сделали. Единственное, еще не поставили палатку. Ну, палатку мы потом уже вдвоем поставим. Вот. Но я сейчас немножко тут марафет наведу. Более-менее все сложу. А то у нас тут рюкзаки, там какие-то пакеты достали из рюкзаков. Все это как-то создает такое впечатление хозяйственного бардака. Вот. Также хочу поблагодарить, ребят, вас всех, кто написал мне замечательные комментарии. Значит, даже есть такие комментарии, что сам собрал, сам приготовил, сам замариновал грибы. Это очень лестно для меня. Очень приятно такие комментарии слышать, читать. Не успеваю я всем отвечать. Вот. Так, что касается тыквенного сока и вообще вкуснятин из тыквы. Значит, мне предложили тоже вы, ребята, подписчики, кто-то из вас, продолжать тыквенную тему. Значит, что еще будет из тыквы? Кстати, вчера, помимо того, что я замариновал почти 3 литра грибов, я еще успел сделать 5 литров сока тыквенного. Ну, я на видео это не снимал, потому что это видео уже есть у меня на канале. Значит, что будет еще из тыквы? Из тыквы у нас будет еще тыквенное варенье, обязательно будет. Тушеная тыква в сметане, с чесноком и с укропом тоже будет. И будет еще 2 блюда, это пирог из тыквы и картошка с мясом, запеченная в самой тыкве, в небольшой в духовке. Все это Виталий там ходит, шуршит. Все эти блюда я буду делать, все эти блюда будут очень и очень вкусные. Вы знаете, ребят, но если блюдо невкусное, то его незачем готовить, согласитесь. То есть можно из ничего
создать какой-нибудь даже шедевр. Помните, одно время все кинулись делать котлеты, овсяные котлеты из овсяных хлопьев с кубиком бульона. Здорово? Здорово. Так, ну что, я пока достану ложки, вилки, потом включусь дальше. Кому-то из вас, ребята, может показаться странным, что в тот раз ходил в одиночный поход, делал пельмени, жарил грибы. И сейчас то же самое. Ну, ребят, но если это вкусно, то почему бы не повторить? Тем более, среди вас, мои дорогие подписчики, вряд ли найдется человек, кто с удовольствием бы не поел, вернее, с удовольствием поел бы жареные грибы на природе, да еще и в ноябре месяце. Это же здорово. Сейчас вот пельмешки уже готовы. Взяли мы тарелочки, взяли все как положено. Сейчас остается только дождаться товарища, пока он наберет грибов. Ну, сейчас его позову. Виталя! О, давай иди, пельмени готовы. Вот, сейчас покушаем, уже веселее будет. Расставим палатку, потом еще пойдем грибы поищем. Значит, взяли мы с собой 2 ролтона. Вот, ну почему их называют бич-пакет, вы знаете, как-то, я их так не называю, бомж-пакеты. Вы что, бичи или бомжи, что их едите тогда? Во-первых, пол России, пол Беларуси, пол Украины на этих ролтоне сидят. И все их почему-то ругают, а сами едят и едят. Ничего в этом страшного нет, если ты там раз в неделю там съешь этот пакетик. То есть у нас есть с собой еще запас, и банка тушенки есть, и ролтон есть, поэтому, возможно, мы даже эту банку, банка большая тушенки, говядина, мы ее даже, наверное, тут спрячем где-нибудь, чтобы еще раз сюда прийти и эту баночку тут откопать. Вот, на пару дней. Полежит она вот где-нибудь здесь под мхом, ничего с ней не будет. Завернем ее в пакетик целлофановый. Вот, ну, ноябрь месяц, 1 декада, 6 число. Ну, посмотрите сами, ребят. Просто тепло, вот можно даже куртку снять, в одной майке сидеть. Виталя! Виталя! Он кричит, идет. Вот, сейчас перекусим и уже все, добьем остальное все. Как я говорю, уже палатку поставим тут. Хвороста наберем, костер разожгем. Ну и дальше будем по плану. Надо грибами заняться еще. Тоже не взял я, хотел взять с собой миску побольше, чтобы можно было грибы в них помыть. Ну, помоем в сковородке, сполоснем их тут же их будем выпаривать в лишнюю воду и тут же жарить будем. Я думаю, что грибы все-таки это здорово. Пока они есть, грех не сходить, грех не набрать. Я еще в планах еще пару раз ездить в лес, именно чисто с грибами. Вот, без ночевки, такой поход выходного дня, можно сказать. Всем моим подписчикам привет большой от меня. Спасибо еще раз за то, что пишете, за то, что смотрите. Я стараюсь тоже ваши видео смотреть, но просто не хватает времени, ребят. Когда я уходил, у вас уже было у меня 140, кажется, подписчиков. Да, 4140 подписчиков. Ну, я надеюсь, что к Новому году, около 6000 должны у меня быть подписчиков. Это меня очень радует. И люди подписываются, пишут такие замечательные, добрые комментарии. Становится меньше троллей, которые мне постоянно, то им вес мой не нравится, то не нравится, что я делаю. Вот, один вообще написал, тебе только готовить надо, никаких походов в лес. Ну, а мне нравится, да какая разница, какой я. Вот, кто-то ходит по лесу, а я катаюсь, потому что я круглый, как колобок, мне проще. Вот, он у меня, Миша тоже такой упитанный, Виталий он тоже. Вот, нормально все. Че же, если морда не вышла, так что, плохой человек стал, что ли? Нет, дело не в этом. Дело в том, что кому-то не нравится, вот сам вот не может, и вот он пишет все, такой гадости. Ну да бог с ним, вы мне много пишете, что не обращаю внимания. Да я стараюсь не обращать. Вот, уже как-то сразу их баню. И раньше что-то писал им в ответ. Пытался уму-разуму научить. Ну, это, видимо, бесполезно, потому что гадости пишут люди от недалекого ума, со скудным словарным запасом. Вот. Ну или просто завистники. Хотя чему тут завидовать? Собрался, да и пошел сам в лес. Вот. Сейчас вот такая погода, когда можно ночевать и без палатки. Я уже сделал так один раз. Возможно, еще повторю как-нибудь. Ну, пока ехали в поезде с Виталиком, рассуждали о том, как нам выбраться на болото, на Красное болото. Но я думаю,
возможно, может следующий даже наш выход на природу с ночевкой будет связан как раз таки с этим болотом. Наверное, мы поедем туда, съездим. Ну, тут недалеко, километров 10-15. Вот, средняя где-то между ними. Ну, на автобусе туда и обратно, не вопрос. Вот, все покажем вам там прелести леса, покажем вам родник, покажем мостик там такой интересный. Там приезжают молодожены, вешают туда замочки. Вот такое вот место паломничества молодых семей. Вот, этот родник там освещенный, поэтому пьешь водичку и чувствуешь, как тебя наполняет Божья благодать. Можно так сказать. Ну иди уже сюда. Уже пельмешки готовы, уже остывают. Сейчас навернем пельмешек и пойдем дальше искать. Вот такие вот дела, друзья. Ну мы сейчас тоже еще с Виталиком вместе походим, поснимаем. Грибочки как собираем обязательно. Вот. Я понимаю, вот, допустим, ведь существует несколько видов походов и так далее. Вот обратите внимание на канал Дмитрий Куш, да? Вот, он молодец, он бегает как сайгак, в походы ходит очень далеко, куда-то ездит. Но у меня пока нет такой возможности. Она будет обязательно. Буду ходить и на 2 дня, и на 3 дня в лес. То есть будет за эти 2-3 дня несколько стоянок. То есть в планах такое тоже есть. Вот. Самое главное, чтобы не выпал резко снег, который может попутать все карты. Ну, Дима молодец, он вот, смотрел видео там, где водопад, это, кажется, Московская область, такой хороший поход. Но как бы ты ни был, где бы ты ни был, или ты сидя в походе, вот как я, да, вот мы далеко не ходим, в принципе. Вот в лесу нашли стояночку, сели. Все равно надо что-то кушать, ребята. Как ни крути. Вот, поэтому походник должен уделять внимание. То есть хорошо питаться в лесу. Ну кто тебе это запрещает? Ради бога, пожалуйста. Так, Виталий, ну что, сейчас я иду к тебе навстречу с камерой. Ну, покажи, что ты там нашел. Так. Вот. Идет Виталика. Давай против солнца, чтобы встать. Ну покажи, дружище. Открой пакет. Ну давай заглянем туда в пакет. О, ребят, смотрите. Так, вечно эта крышка тут болтается у меня. Так, сейчас я уберу. Вот. Вот, посмотри, какая красота. И это за сколько, Виталя? За 15 минут. Ну что, дружище, давай ложи пакет. Вот у нас тут, видите, такой еще беспорядочек, такой бардачок еще. И сейчас я достану тарелки, и мы с тобой будем обедать. Время обеденное. А на ужин у нас с тобой будут грибы. Так, ну что, приступим к трапезе. Так, сейчас. Оба. Держи, Виталя, тарелочку. Виталя. Нате ложку. И накладывай. О, они как камушки. Все, ребят, мы перекусили. И вот сейчас вот тут вот по кругу будем ходить и собирать грибы. Ну что, Виталий, ты готов? Пошли. Пока наш лагерь тут бесхозный оставим. Так. Ходим уже минут 10. Ну, набрали уже. Вот. И вот, посмотрите, друзья. Сейчас я увеличу его. Вот он. Не знаю, плохо видно. Вот он стоит. Ждет меня, пока я его сорву. Крикнул Виталий, пускай сюда идет. Тут действительно много их. Виталя! Я здесь, а ты где там? Я тебя не вижу. А, вон вижу. Все, иди сюда. Красотища, ребят. Просто супер. Погода. Фу. Даже жарковато немножко. Вот он идет, герой нашего дня. Тоже он в пакете уже видно, что. Иди, у меня тоже забираю в кармане. Давай туда кину сразу в пакет. О. Вот они грибочки. Ну еще. Так, держи. И вот смотри, Виталь. Вот. Вон. Смотри. Вот. Вон.
Вон, везде. Вон, смотри, какой красавец он стоит. Вот. Да, да, да. В общем, все, ребят, собираем грибы мы. Ну и, конечно, результат, конечно же, вам покажем. Поварятся, еще отбудутся. Да, вон Виталий с каким энтузиазмом собирает грибочки. Прям душа радуется. И грибы чистые, хорошенькие. Червивых очень мало. Вот у многих шляпки сверху слизняками этими объятые. Где-то мышка поела. Но мы стараемся брать аккуратные такие чистые грибочки. Так. Тут их хватает. Угу. Вот еще. Есть тут грибочки, есть. Сейчас мы тут все и наберем. Чтобы завтра поутру не мучиться, а тихонечко собраться, в спокойной обстановке чай попить. Правда, Виталь? Сейчас их высыплю, да почищу уже нормально. Ну да. От иголок от этой всей. Пришли мы к нашему лагерю, ребят. И вот что мы имеем. Значит, вот, посмотрите, вот пакет. И вот пакет с грибами. 2 пакетика набрали. Нам достаточно. Может, еще походим, да? Сейчас мы будем готовить ужин, палатку, костер. В общем, последовательно все. Ну и будем отдыхать. А то мы то это готовим, то грибы собираем. В общем, хочется сесть, посидеть, просто помедитировать с природой, покурить кислороду, как говорится. А вот мы на таком бревне огромнейшем сидим. Вывернуло дерево сосну. Вот. А руки, вот смотрите, руки, видите, вот такие вот коричневые. Такое ощущение, как будто маслята, да, собирал, Виталя? Виталя начинает показывать свою богатырскую силушку. Деревья ворочает. Вот. Ну, говорит, он перочинным ножиком, говорит, за ночь 2 гектара леса повалил. Вообще классно. Я вообще разделся, сижу в одной майке, потому что жарко походили. Куртка теплая. Вот. Сейчас покажу, что там сзади меня. Вот, говорю, снял куртку, сижу, ну, вспотел. Но все равно на душе радостно, что в лесу. Здорово. Сейчас, друзья, сделаю умывальник. Так, где-то ножик наш. И чтобы завтра можно было умыть. Да и сегодня. Так. Это вот так. А это вот так. Так. Ну, в принципе, можно и обрезать, чтобы не мучиться. Так, это мы сожгем. Так, теперь можно просто сделать отверстие и на гвоздик повесить. Ну, мы, наверное, так и сделаем. Не будем уродовать бутылочку. Так, сейчас. Где у меня? Вот, молоточек в кармашке. И гвоздики. Так, сейчас мы вот такой широкой шляпкой, чтобы площадь прижатия была больше, чтобы не оторвалась от тяжести воды. Так, вот тут на этом мертвом дереве сделаем. Так, тут что? Перешагнуть эту ерунду надо. Так. Ну вот здесь, наверное, сделаем. Вот здесь делаем наш умывальник.
Ну, проткнем. Вот так вот. Теперь ну, смотрите, ребят. Теперь у нас свой умывальник есть. Можно его дальше. Все, ребят. О, все. Теперь, Виталя, будь добр, подай водички там. Сейчас мы нальем, и будет у нас морда, руки споласкиватель. Ага. Все. Ага. Все, замечательно, ребят. Саша Делишев, тебе спасибо за эту приспособу. Так. Ну что, вы не желаете ли? А? Капает за ночь. Ну, успеем помыть. Не желаете, мой друг, отведать Ролтона с тушеночкой? О, все. Все, не капает. Ну как насчет поужинать? Я с тобой тоже согласен. Ну наш, невзначай смотри. Ох, Виталий, красотища какая, да? Оба-на, смотри, Виталь. Смотри, вон, видишь, вон, вот где бревно повалено, вот. Что это за птица? Я не знаю, что за она, без понятия. Слушай, похоже на сову, да? Может быть. Блин, плохо видать, и камеры не снять, ну ладно. Ребят, там сова сидит. Нормально. Да, да, сова, смотри, вон голова какая широкая. На нас смотрит. Смотри, облизывается. Не, ну действительно, или сова, или филин. И не боится. Нормально. Так. Красотища какая кругом. Дорогие друзья, дорогие подписчики, начинает уже темнеть тихонечко. Вот, но мы еще... Ну, до темноты есть время, но ты видишь, уже все-таки не так светло, солнце уже зашло за лес. Значит, и решили мы сегодня с Виталиком грибы не делать, так как грибы мы сделаем завтра дома, и завтра дома их будем кушать. Но вместо грибов мы сделаем что? 2 пачки Ролтона и вот такая вот замечательная банка тушенки. Тушенка это белорусская, делает Аршанский мясоконсервный комбинат. Тушенка называется говядина тушеная по-смоленски. Вот, ну, сверху, видите, вот слой такой жира. Вот, так что сегодня покушаем плотно. Утром, может, только чай попьем и все, да? С батончиком. Вот. Сегодня еще у нас на ужин вот мой этот лесной сбор. Чай попьем с удовольствием. Стаканчики у нас есть, все есть. Будем пить без сахара сегодня. Так как мы с Виталиком решили тоже чай пить без сахара. Меньше сахара, больше проживем, так сказать. Ну, грибов мы собрали с тобой, да? 2 пакета собрали. Еще может с утра. Еще с утра у нас будет целый час. Такого светлого времени суток. Целый час будет, чтобы походить еще. Будем в ту сторону продвигаться и собирать. Мы еще с тобой в той стороне не были. Туда вот подальше чуть-чуть. Вот, подойдем. Это все-таки тоже ближе к станции. И вот такие вот дела, ребят. Ну, все сделали мы. Все у нас на мази. Скоро сделаем костер. И я думаю, возле костра посидеть, поиграть на варгане. Уже давно я вас не баловал этой музыкой. Да и самому уже как-то хочется. А вдруг забыл. Что тут у нас? Ну, уже вот пар идет. Скоро. Мы сейчас в сковородку накрошим Ролтон. Зальем водой. Ролтон, когда уже приготовится, мы туда эту тушенку закинем всю. Потому что оставлять ее не будем, правильно? На утро. Да, и все у нас нормально будет. Так.
Держи, Виталя. Жмяка ее. О. Какой же это бич-пакет или бомж-пакет? Это палочка-выручалочка, ребята. Даже рекламируют. Да. Мивину или Ролтон. Вот. Иногда, просто чтобы быстро перекусить, достаточно будет одного кусочка хлеба и пачку Ролтоны и стакан воды горячей. Вот и перекус. Уж с голода точно не умрешь. Так, ну, все готово. Теперь ждем, пока у нас водичка вскипит. И будет трапезничать, будем ужинать. Палаточка у нас уже готова. Все уже на мази. Так, дрова тоже есть. Вон Виталий сидит довольный, махает рукой. Все у нас в порядке. Так, ну, что еще вам сказать, ребят? Ну что, вот, ну, я не знаю, как выразить ощущения, которые вот меня переполняют. Просто не верится, что ноябрь месяц. Больше похоже на конец сентября. Вот. В лесу никого нету. Красотища, тишина. Сова тут нам в гости прилетела. Может, тоже ей тушеночки дадим с Ролтоном. Вот. Мышлей наловим. Мышей наловим, сами сидим и ей дадим. Вот. Что, вода, я уже вижу, закипела, да? Отлично, все, иду. Что, Виталий, давай сейчас. Бомжики. Вода закипела. Вот эти не будем добавлять приправы, эти ароматические? Или будем? Масла-то нет, а эту не. Давай, и ту добавляй. Тогда. Давай. Макс, это тоже давай. Так. Все, добавил. Я сейчас кружку подыму, ты сюда поставь сковородку. Я воду туда вылью, воду туда вылью. А? Ну, конечно. Хотя можно... Подожди, сейчас мы прямо сюда поставим. Вот. Плитку берем. Все. Уже много, да? Где-то ложка сзади помешает. Сейчас помешаем, конечно. Жалко, что нас, ребят, нечем накрыть. Ну, это не страшно. Пакет для мусора, вот, из-под пельменей. Туда, да, мы сожгем, когда костер разожгем сейчас. А тут вот этот жир, давай, может, соберем куда-нибудь действительно. Куда? Ну, его тут до хрена. И куда его деть? Слушай, а дай пакет от Ролтона там. Ну, возьми его. А то это слишком уже. Ты посмотри, это... Тем более это говяжий жир. О, точно, давай ее сюда. О, вот так вот. Все. В стороночку. Так. Ну, Завтра на хлеб. да, на хлеб мало. С чаем, действительно. Слушай, так у нас тушняка будет больше, чем этой. На это все и рассчитано было, да? Пачка Ролтона, банка тушенки. Да? Так. Эту мусорку помешай там, Виталий, все. Вот такая, ребята, у нас будет стряпня. Мне кажется, надо будет разогревать. Так и разогреем, конечно, это Не станет. не вопрос. Это даже не обсуждается. Конечно, что ж будем пить. Так, потом чаек скипятим. Тут водичка чуть-чуть есть. Дольем воды. Вот. Сейчас разогреем ее, конечно. Эх, смакота получается. Кстати, ребята, вот хочу вам рассказать про пюре, которое продается во всех магазинах в баночках. Вот, которую, как говорится, просто добавь воды. Так вот, я прочитал в литературе, посмотрел в интернете. На самом деле, это пюре, оно действительно очень хорошее. Его действительно делают добросовестные производители из высококачественной, в смысле из настоящей картошки. Специальные автоматы раскатывают так тонко картофельное пюре.
и потом его сушат, немножко дробят, то есть фракции, чтобы были мелкие, и в таких баночках. То есть, ребята, это действительно, да, потом, конечно, удаляют всю воду, естественно, сушат. И когда мы заливаем туда горячую воду, пюре, да, вот размешаем, то пюре это довольно-таки качественный продукт. Просто это сублимат. Ну, не все сублиматы плохие, правильно? Вы же когда некоторые походники сами сушат морковь, лук, мясо сушат. Вот мой друг, этот самый, господи, как же его зовут-то? Игорь Беловинцев, да. Вот он тоже вот сублиматы делает и мясо сушит, и у него даже видео это есть. Поэтому это нормально, ребят. Так, ну что, Виталий, подымай пока сковородочку. Так, сейчас спички. И вот эту штуку. Сейчас мы поставим аккуратно. Так, оба. Сейчас, подожди секунду. Так. Все. Ну как получилось, Виталий? Нормально. Огонь. Ну горячая? Ну да. Ну тогда переборщили немножко, надо было. Ну ладно, ничего страшного. Оно сейчас быстро остынет. Все, ребят, кушать мы приготовили. Это наш ужин. Сейчас будет костер, варган. Ну и поснимаем так по мелочам что-нибудь еще. Не терпится попробовать, что же у нас получилось. Так. Отлично, ребята. Все просто замечательно. Ужин прошел успешно. Сегодня купили, друзья, средства для розжига. Сейчас костерчик будет у нас. Что горит это средство? Может это средство не для розжига, а для пожаротушения? Нет, что-то горит. Ну нормально. Пойдет. Костерчик мы, друзья, уже разожгли, разгорается. Но я пока вот он разгорается, решил на варганчике сыграть немножко. Ну что, давайте. Ну, так, как-то так. Иногда бывает, что дребезжит там или в зубы попадает, ну, всякое может быть. Я еще не волшебник, я еще учусь. Ну, уху приятно. Даже Виталий подтанцовывает. Виталий, он хочет пойти бубен найти, как шаман попрыгать возле костра. Не вопрос. Как видите, уже начинает совсем темнеть. Ну и через полчаса, наверное, уже полностью будет темнота. Жалко, что в ноябре быстро темнеет. Приходится
раньше ложиться спать и встаешь уже в 5-6 утра и до светла еще не знаю, что делать до того, как рассветет. Ну, мы занятия завтра с утра себе найдем. Не спеша встанем под фонарики, вскипятим чай, попьем чай с хлебушком. И будет замечательно. Хотел я с собой взять варенье вишневое. Ну и в последний момент совсем про него забыл. Без косточек, очень вкусное. Чай с вареницем с утра на свеженький хлебушек. Ах, как вкусно-то с вареницем. Ну да ладно, в следующий раз. Сколько еще походов-то будет впереди? Мама, не горюй. Значит, мамулечка моя дорогая, тебе большой привет от меня и от моего друга. Как тебя зовут, все забываю? Да, Виталя. Вот. Мамуля мне дозвонилась, тут связи нет, вот что плохо. И каким-то образом ни одной антенки нет, ни одной палочки нет. И мама мне умудрилась как-то дозвониться, и так хорошо слышно, поговорили. Ну и слава богу. Ну вот, дорогие друзья, совсем уже стемнело. Вот. Оба, мужики, смотрите, смотрите, ребята, это Йети с фонарем пробежал. Охренеть, офигеть вообще. Что это было? Что это было такое? Йети с фонарем пробежал, 100%. Офигеть, просто офигеть. Как говорит знаменитый АБВ-гад, абзац, выпасти в осадок. Все. Вы видели, да? Это вообще что-то было. Ну ладно. Виталя, ты видел, какой-то тут бес с фонарем бежал? Да не, я ходил по делу. А, ты по делу ходил? Да. Грибы искал, наверное, с фонарем. Ну ясно. Да тут это, светлячок такой какой-то толстый промчался. Мохнатый такой весь, я офигею. Ну ладно. У нас тут в лесу много чего бывает. Виталий тут иногда с лешими знакомится. Ну это бывает, ну с самками в смысле. Женского пола лешими. Вот. А на рыбалке так вечно себе русалку где-нибудь находит. Это у него в крови. Он у нас лесной тоже житель. Итак, ребята, как вы видите, наш лес полон тайн. Сказочный такой лес. Поэтому на такой нотке я с вами прощаюсь. До утра мы будем ложиться спать. А может еще что-нибудь поснимаем. Чтобы злые языки не говорили, что мы пришли в лес, расставили палатку, а когда начинает темнеть, свернули палатку и пошли на станцию и поехали домой. Нет, ребят, я вам честно говорю, что еще ни разу не было такого, что я собрался бы с ночевкой идти в лес, а потом передумал и поехал домой. Такого еще не было. Всегда ночую. Если собрался, то ночую. Решили еще, дорогие друзья, немножко поснимать. Видите, темно. Вон палатка. Вот Виталя. Он дыма наглотался, кашляет. Вот. То есть вот так еще более-менее видно. Вот. Ну, видите, дрова у нас еще не совсем они у нас сухие, но все равно костер будет. Посидим еще. Так, вон Виталий идет. Все, так, а кстати, вот сюда, видите, друзья, повесил пакеты все с грибами. Тут у нас кое-что из еды, вот на сосну повесил. Пускай висит. Ну, Виталий где-то семечки нашел, тут уже где-то нашел семечки здесь. Вот где в лесу можно найти семечки? Вот скажите мне. Ни магазинов, ничего нет уже. Тыква тут росла. Он говорит, тыква росла здесь. Вон. Так. Вот. Решили еще немножко поснимать. Ух ты, Виталя, смотри. Слышишь? А что это? Это, наверное, сова. Да нет, сова по-другому, это филин, скорее. Филин, да? Сова угукает, это филин как гавкает. Ух ты, классно. Давно уже не слышал, чтобы так было. И тут недалеко где-то. Слушай, а может это та птица, которую мы сегодня видели? Может это... Может быть. Ну, классно. Доброе утро, дорогие друзья. Вот, лежу в палатке. Виталий уже встал. Он поздно ложится, раньше всех встает. Прям у нас жаворонок, блин. Так, пошли. Здорово! Что, уже костер палишь? Ну, видите, друзья, туман сегодня с утра. Кстати, небо было звездное, вообще облаков не было. Или облакив, или как их там, облаков. Облак. В общем, небо было чистое. Так, Виталий, он костер с утра распалил, потому что дрова еще с ночи остались.
Ну, конечно, он потух, но сейчас будем пить чай и потихоньку собираться. Палатку мы уже, друзья, собрали. Вот. Грибочки наши висят, никто их не трогал. Так, ну что еще? Сейчас мы, вот как видите, разогреваем себе чаек. Будем с батончиком чай пить, без сахара. Вот. Ну, у меня есть сахарозаменитель, но Виталий говорит, лучше буду без сахара пить, без него. Виталий вот решил раздеться, полежать на земле, ему стало жарко с утра. Температура утром где-то, ну, наверное, пар идет где-то, наверное, плюс 5, не больше. Ну, сегодня обещают солнечную погоду. Ну, то, что мне нравится, это туман, ребят. Посмотрите, какая красота вокруг. Вообще просто шикардос. Умывальничек наш сработал на 5 баллов. Водичку, вот как вчера налили, так и есть. Никакого пропуска, никаких капелек. Просто сильнее поджали и все. Так, что, Виталий, майку будешь снимать? О, я же говорю, Виталий хочет немножко, он, видите, атлет, хочет побегать, голый торс. Сапоги кирзовые сейчас оденет и вперед. Так. Но мы пока что-то Виталий с утра недовольный, потому что чай не попил. Бурчит что-то сам по себе. Слова от него не вытянешь. Вот. Решил затеять большую стирку сегодня, Виталий. Он, видите, переодевается. Вот. Комиссарское тело его никто ночью не выклевал. Так, ну хорошо. Мы все, ждем чаек. Значит, время у нас до поезда еще 1,5 часа. За это время еще пройдемся. Еще, может, грибочков пособираем по дороге. А чего же их не взять, если они встретятся? В общем, замечательно прошел у нас выход в лес, поход такой своеобразный. То есть мы особо по лесу не шлялись. Ну, будет время, буду бегать как Дмитрий Куш. Как зарядит на рюкзаке и с утра до вечера в пешем походе. Молодец он. Хорошее у него видео. Вот я вчера про него начал говорить и тему перебил и сбился. Ну, в общем, заходите на канал Дмитрия Куша, смотрите, как ходит он по центральной части России пешком. Очень много есть таких мест, которые даже местные не подозревают. Вот водопады хотя бы в Московской области небольшие, но зато очень красивые. Так что, Дима Куш, тебе большой привет от меня. Надеюсь, ты в следующем году ко мне приедешь вместе с Игорем Беловинцевым. Вот. Возможно, кто-нибудь еще приедет, ребята, из блогеров, таких походников. Ну, будем смотреть там по месту уже. Ну, а мы продолжаем. Вон, Виталий, смотрите, как он, смотрите, как он. Вот это ритуал целый, чтобы вот мастерку и туда носки вот так вот положить, параллельно друг другу. Если на перекресток положишь, то в жизни сегодня не будет, день неудачно сложится. Вот, вот видите, третий носок спрашиваю, ну их 4 штуки. Вот, он их, видите, меняет такое, знаете, чистюля, как котяра. Меняется, утром облизал руки, там, лицо себе облизал языком, помылся. Вот, ну такой вот он котяра. Вот. Наш лесной чай готов. Так, Виталя, давай, подержи на весу, чтобы тут неудобно наливать. Эти ручки надо было сделать вот здесь, вот сбоку. Так, сейчас. Лесной чаек. Давай теперь второй. Он без сахара и так будет сладкий. О, как раз. Замечательно. Замечательно. Теперь осталось нам только, ребята, позавтракать с хлебушком и выдвигаться на станцию. Ну, еще по дороге поснимаю, как будем идти. Перекусили мы. Вот, ну и вот посмотрите, дорогие друзья. Значит, костер у нас затушен. Нету ни одной бумажки, ни одной соринки. А после нас, в общем, мы уходим отсюда, ни капли не оставляя бытовых отходов. Все, то, что можно было, забрали с собой. Но мы сюда еще вернемся, поэтому умывальничек оставим, только крышечку эту возьмем и все. Вот такая замечательная у нас тут стоянка. Замечательно мы провели время. И сейчас мы пойдем в сторону, куда смотрит камера. Нам тут идти где-то полчаса до железной дороги, до станции, вернее. И там уже через полчаса у нас будет наш поезд. Все, ребята, идем к станции. Ну вот и все, дорогие друзья. Наш подход подошел к концу. Вот, всем большое спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем, ребята, вам добра, удачи, мирного неба над головой. Не болейте. А ты что скажешь, дорогой мой друг? До свидания. Всем пока. Увидимся на моей кухне или в лесу. С вами был Человек Леса Z.